Научная библиотека. Приветствуем тебя, дорогой друг. Доступ разрешен. В этом выпуске Тема «Космос и Вселенная». сегодня мы узнаем о затмениях небесных тел и послушаем, как звучит в космосе наша Солнечная система. Мы будем цитировать великих людей. И узнаем много интересных фактов. Поехали! Вселенские затмения небесных тел. Полные солнечные затмения смело могут претендовать на роль главных космических шоу, видимых с Земли. Они регулярно собирают тысячи, а то и миллионы зрителей в разных частях земного шара. В популярности им не уступают лунные затмения, главным условием видимости которых является всего лишь безоблачное небо. Факт о факте. Сарусом или драконическим периодом называют астрономы отрезок времени длиной примерно в 6585 дней, через которые повторяются лунные и солнечные затмения. Затмение – это ситуация в космосе, когда одно небесное тело заслоняет свет от другого небесного тела. Самые известные из всех затмений – лунные и солнечные. Момент, когда планета, а не Луна, загораживает собой звезду, именуют покрытием. Лунное затмение происходит в то время, когда единственный спутник Земли оказывается в зоне тени нашей планеты. Тень составляет около 2,5 лунного диаметра. Легенды гласят, Христофор Колумб, зная о грядущем лунном затмении, напугал американских аборигенов, пригрозив отнять у них Луну, и отнял, сломив моральный дух непокорных индейцев. В свою очередь, во время солнечного затмения Луна загораживает светило. При этом перед затмением спутник нашей планеты всегда обращен к ней неосвещенной стороной. Это означает, что он находится в фазе новолуния и не виден с Земли. Поэтому создается впечатление, что Солнце скрывает загадочный черный диск. Факт в детской литературе. Момент солнечного затмения умело обыграл в своем произведении «Краденое солнце» поэт и писатель Корней Чуковский. Луной там был крокодил, который съел солнце, но, уступив в битве бесстрашным медведям, все же отпустил светило обратно. Эта сказка настолько популярна, что крокодил с солнцем в пасти стали новосибирской эмблемой солнечного затмения 2008 года. Любопытное поверье бытовало в Древнем Китае. При солнечном затмении местные жители считали, что в этот момент светило поедает огромная вселенская собака. И чтобы обжора отпустила солнце, надлежало ее напугать. Китайцы шумели и барабанили в барабаны. И, о чудо, собака отдавала звезду небосводу. Благодаря солнечному затмению 1868 года был открыт один из химических элементов светила – гелий. Как звучит космос? Ученые предполагают, что звуковые волны, если существовали во Вселенной, то буквально в течение 5 минут после Большого взрыва. Сейчас в условиях вакуума их появление невозможно и противоречит всем законам физики. Однако космические тела все же имеют голос в виде электромагнитных волн. Вплотную вопросом изучения космической музыки исследователи занялись в 1989 году. Факт о факте. Специалисты из Роскосмоса смоделировали звук радиоволн, доносящихся от космических объектов, и создали видео, в котором слышны голоса межзвездной среды. В частности, теперь каждый желающий сможет увидеть и прослушать, что происходит в момент, когда черная дыра поглощает оказавшуюся рядом материю. Но первыми были не астрономы. Записями, сделанными космическими аппаратами Voyager 1 и Voyager 2,
заинтересовался психотерапевт и музыкант Джеффри Томпсон, который в свое время создал целую программу для лечения звуками. Он и был инициатором обработки звуков Вселенной и привлек к своей работе специалистов в области астрономии и физики. Им удалось преобразовать электромагнитные голоса в звуковые, воспринимаемые человеческим ухом. В итоге землянам стали доступны порядка 12 записей космических песен. Сейчас можно послушать тембры Юпитера, его спутника Ио, Сатурна, Земли, Урана, Нептуна и других небесных тел. Как же появляются эти странные звуки? Оказалось, что они становятся возможны, например, при взаимодействии солнечного ветра и ионосферы космических объектов. В пространство они передаются благодаря вибрации. Так, например, удалось выяснить, что Юпитер издает звуки, напоминающие удары гонга. Особую пикантность песни Юпитера придают бэк-вокалисты, кольца, состоящие из мелкой пыли. Спутник Урана Миранда может петь голосами сирен. В звучании нашей планеты кому-то слышатся голоса дельфинов, а кто-то улавливает журчание ручейка. Всем пока-пока. Увидимся в следующем видео. И не забудьте подписаться на канал и поставить лайк.